Для того, чтобы мы знали, как правильно носить белый этим летом, дизайнеры устроят сегодня модный показ, а в качестве моделей на сцену выйдут звезды отечественного шоу-бизнеса. А зачем они это делают? Денег не хватает, лишний пиар. А я думаю, что лето девчонок есть возможность выйти в красивых белых платьях, чтобы их сфотографировали, чтобы эти красивые фотографии разлетелись по интернету, чтобы какой-то парень это увидел и сказал, я хочу обязательно познакомиться с этой девочкой. Что уж греха таить, далеко не каждая звезда имеет модельную внешность и походку от бедра. Так зачем же они рискуют и выходят на подиум? Взяли и крест поставили на всем шоу-бизнесе. А, не с мужской стороны, в принципе, где-то местами есть на что все-таки посмотреть. Они не причинят этим самым ущерб своему имиджу. Это один из тоже способов показать, что было бы желание, и можно в себе открыть любые таланты, что наши звезды могут не только петь, выступать на телевидении, быть телеведущими, а могут выступать моделями. практически всем селебритис удалось пройти по подиуму с достоинством, хотя и не все они были известны широкой публике.